Сделал такой вертолет. Если интересно, смотри, как я его делал. Набросал такие вот эскизы будущего вертолета. Буду сейчас обводить его 3D ручкой. Контур эскиза заполняю вот такими линиями для придания жесткости. Эти круги — это будут будущие винты. Хочу сделать, чтобы у вертолета было 2 винта по бокам. Такой компоновки вертолеты я видел только в фильмах про будущее. Не знаю, есть ли такие вертолеты на самом деле. Если вдруг вы знаете такие вертолеты, напишите в комментариях модель вертолета. Вот, обвел полностью все основные детали. Теперь надо будет это отклеить от бумаги и придать им объем. Как оказалось, от бумаги отлипает достаточно хорошо. Есть немного прилипания, но его легко убрать. Либо потом просто закрасить бумагу. Теперь придаю вертолету объем, провожу линию сбоку, и пока пластик не засох, начинаю придавать ему нужную форму. Так делаю с обоих сторон. Также провожу линию и придаю ему форму. Ну а дальше просто начинаю обматывать пластиковой нитью вокруг. Мотаю до тех пор, пока не получится что-то более-менее похожее на корпус вертолета. Вот уже какие-то очертания появляются вертолета. Немножко еще похож на рыбу даже. Или на акулу. Так, теперь надо приделать оперение на хвост. На хвосте будет 2 крыла по бокам, так же как и винтов. Ну вот теперь уже действительно становится похож на вертолет. Сейчас осталось приделать ноги. Ну вот после приделки ног, точнее стоек, ну прям вообще конкретный вертолет. Вообще классно получается. Как настоящий прям. Соединил 2 кольца между собой и начинаю тоже обматывать их нитью для придания объема. Решил еще по бокам проделать 2 таких крыла. На них буду вешать ракеты. Будет, наверное, вообще классно. Ну вот, приделал крылья. Прям суперский вертолет. Какой-то военный прям вертолет получается. С ракетами будет. Чем дальше, тем все круче становится вертолет. Вот такая у него компоновка. 2 винта по бокам. Выглядит прям вообще шикарно. Ну и для более реалистичности делаю такой эффект, как будто бы вращение винтов происходит.
Вот такие будут ракеты из зубочисток. Думаю, оперение им не буду делать, слишком муторно. Вот приклеил зубочистки. Все, вертолет готов. Вот, можете посмотреть со всех сторон, что получилось. Ну, на мой взгляд, прям идеально получилось. Первый раз делаю такой вертолет. Прям в восторге. Если есть вопросы, пиши в комментариях. Всем отвечу.